Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Огромный привет всем любителям женского футбольного первенства. Шестой тур чемпионата Беларуси по футболу продолжается. И мы с вами отправляемся в город Пинск на стадион «Волна», где сегодня состоится встреча команд детской и юношеской спортивной школы Полесс ГУ и команды АБФФ ВУ-19. Комментировать встречу для вас буду я, комментатор АБФФ Сергей Фоминский. Ну и, друзья, сразу начну с грустной новости. На 65-м году жизни скончался судейский инспектор Ассоциации Белорусской Федерации футбола Николай Пыреев. Ранее Николай Владимирович работал на матчах национальных футбольных турниров в качестве арбитра, ну а затем долгое время входил в структуру АБФФ. Он был менеджером также женской национальной сборной Беларуси. Так что коллектив АБФФ выражает искренние соболезнования родным и близким Николая Владимировича. Ну вот сейчас как раз будет минута молчания в память об этом человеке. Ну что, друзья, возвращаемся к нашему матчу. Не ладятся пока дела у коллектива из Пинского района. В последних трех встречах команда потерпела разгромные поражения от своих маститых соперников. Ну вот, появился шанс, скажем так, у пинчанок забить свой второй гол в чемпионате и, возможно, набрать первые очки. Хотя, конечно, будет очень сложно сегодня что-то так вот противопоказать команде АБФФ У-19, но, в принципе, все может быть. Ну а что касается команды Владимира Шиндикова, то она, наверное, также неспроста приехала сегодня в Пинск на стадион «Волна». Ну и также будет, конечно, пытаться набрать свои 3 балла. В общем, нас ждет интересное зрелище. Ну и, конечно, оставляйте комментарии в нашем традиционном YouTube-чате. Обязательно буду туда заглядывать. Ну что, друзья, сейчас перейдем непосредственно к составам играющих сегодня команд. Традиционно начинаем с гостевой дружины. Это команда АБФФ У-19. В воротах номер 22 Ева Вяжель. Далее полевые футболистки по номерам. Номер 2 Александра Самойлова. Номер 3 Алина Бабко. Номер 6 Анна Синявская. Номер 8 Валерия Имховик. Номер 9 Дарья Горшкова. 10 Ульяна Узун. Номер 11 Алина Хорощак. Номер 16 Анастасия Кунцевич. Номер 21 Ксения Яцинович. И номер 23 капитан команды Лия Тихомирова. Ну и сегодня руководит командой из столицы нашей страны ассистент тренера Александр Чайка. Стоит напомнить, что Владимир Шиндиков отбывает сегодня второй
второй матч. Наказание. Был он удален. Ну и, соответственно, получил двухматчевую дисквалификацию наставник вот этого вот коллектива. Команда АБФ У-19. Ну и сборная Беларуси У-19. Команда ДЮСШ ПолесГУ. В воротах номер 16 Екатерина Молитвик. Номер 3 капитан команды Ксения Селивончик. Номер 4 Елизавета Чухольская. Номер 5 Диана Вовка. Номер 6 Анастасия Агиевич. Номер 9 Виктория Береснева. Номер 10 Ангелина Середич. Номер 11 Татьяна Гребень. Номер 13 Валерия Серкевич. Номер 15 Ирина Борис. И номер 17 Елизавета Хандога. Главный тренер команды ДЮСШ ПолесГУ Сергей Чепкий. Ну что, друзья, все действующие лица озвучены, ну, вернее, игроки. Да, сейчас, конечно, и судейскую бригаду озвучу, которая сегодня работает на этом поединке. Главный арбитр матча Кирилл Апанович из Минска. Его помощники на бровках из Могилева. Это Дарья Аметова и Алина Одинцова. Ну вот как раз сейчас в кадры попадает главный арбитр матча Кирилл Апанович. Резервный арбитр Вячеслав Скрипник из Пинска. Инспектор поединка Виталий Малютин из Могилева. Ну вот сейчас точно, друзья, все действующие лица названы. Ну и все внимание на покрытие футбольного поля Пинской волны. Пинчанки играют сегодня вот в такой бирюзовой, что ли, форме, с черными шортами. Ну а команда АБФ полностью белая форма. Ну и видим, что команда из Минска пытается играть в давление, пытается играть первым номером, несмотря на гостевой статус. Ну, все, опять же, предсказуемо. Погода в целом в нашей стране сегодня хорошая, немножко так прохладно, по крайней мере, в столице. Ну, думаю, в Пинске чуть-чуть потеплее. Так что у девчонок должно быть хорошее настроение в преддверии этой игры. Вот видим, там и солнышко светит. Ну и неспешно так вот идет Екатерина Молитвик разыгрывать мяч от собственных ворот. Но здесь, конечно, не стоит заигрываться защитницам этой команды. Нужно побыстрее отводить мяч от собственных ворот, чтобы не привести себе гол и проблему. Хотя это вот самая проблема и появилась. Анна Синявская будет разыгрывать штрафной удар. В итоге без фола там не обошлось. Смотрим, что получится у команды Александра Чайки. В этом эпизоде 3 минуты уже команды отыграли. По-прежнему цифры 0-0. Но не думаю, что много болельщиков сегодня на матче, учитывая раннее время. Подача и мяч от руки голкипера попадает в верхнюю стойку ворот. Ну а затем уже защитницы команды ДЮСШ ПолесГУ здесь с таким вот пожаром, но все-таки отбиваются. И вот первый опаснейший по-настоящему момент мы фиксируем возле владений Екатерины Молитвик. Ну что там, капитан Ксения Селивончик так здорово там сыграла на подборе. В итоге не позволила футбольному снаряду влететь в ворота своей команды. Синявская разворачивается, передача в центр. Кунцевич направо. Ну и здесь уже перехват следует от команды ДЮСШ ПолесГУ. Не все пока получается у коллектива Сергея Чепкова, но, думается мне, это только старт сезона. Понятное дело, что девушки еще должны нащупать определенный ритм. В принципе, вот эта вот пресловутая химия между футболистками должна получиться. Ну, возможно, после этого уже пойдут какие-то результаты. Хотя очевидно, что по последним 3 встречам можно сделать вывод, что, конечно, ПолесГУ вполне может занять место Гомеля либо Брестского Динамо. Потому что пока результаты не то что не радуют, но даже ошеломляют. За первые 2 встречи в целом более-менее. Еще подопечные Чепкова так провели. По крайней мере, во 2-м туре даже удалось поразить ворота команды Бобручанка. Ну и там чуть ли не до последних минут была интрига. И коллектив из Пинского района вполне мог даже набрать первый свой балл в чемпионате. Но этого не случилось. Ну и не только в чемпионате, получается, фактически в истории существования этого женского коллектива. Узун. Ульяна. Такой кросс, штрафную площадь. Екатерина Молитвик. Но там никого не было. И мяч уже вот так вот идет туда, к линии штрафной площади. Ну и снова разворачивает свою атаку. Девушки в белой форме. Дойдет ли дело до удара? Ну, вот так вот доходит. На 2-м этаже. Выше всех и быстрее всех оказывается Анна Синявская. Но, правда, мяч в створ не полетел. 5 минут команды отыграли. По-прежнему у нас, друзья, цифры 0-0. В поединке 6-го тура между командой из Пинского района ДЮСШ ПолесГУ и командой АБФ У-19.
Очередной заброс в штрафную. Самойлова. Удар по воротам, и Екатерина Молитвик тянет этот мяч, эту угрозу, которая уже по счету серьезная такая вот опасность возле владений Кати Молитвик. Мы видим. Ну и здесь голкипер хорошо, здорово так вот сыграла. Но подбор остается за Ириной Борис. Идет розыгрыш, подача. Мяч выносится. Ну и здесь фол. Кирилл Панович все видит и дает свисток. Стремительно девушки из столицы разыгрывают этот штрафной. И очередной сейв от Екатерины Молитвик мы видим. Сгруппировалась Катя и вот так вот намертво зафиксировала футбольный снаряд в своих перчатках. Естественно, никуда девушка торопиться не будет, торопиться некуда. Пока, в принципе, так полное доминирование гостевой команды. Ну и учитывая, что нужно, наверное, давать такую передышку определенную. Своим партнершам, то, конечно, Катя торопиться не будет. Молитвик снова будет возить мяч в игру от собственных ворот. Хороший вынос такой получается. И передача направо. Ну что, получится ли сейчас у команды Сергея Чепкова развернуть атаку? Хорошо корпусом Чухольская. Лиза так вот отталкивает свою соперницу. И делает передачу вперед. Ну там дело забегание, притом неплохой Ангелина Середич. Бабко. Синявская. Хорошо подопечные Александры Чайки растягивают своих соперниц. Мы видим, что по всему периметру поля пытаются действовать девушки из команды АБФФ У-19. Ну и все верно. Еще один момент. Будет угловой. Honda Техно. Первый комментарий прилетел в наш чат. Можно пожелать девчонкам из Пинска набираться опыта и не комплексовать. Ну, соответственно, я думаю, первый сезон из этого расчета и, наверное, исходит. Удар по воротам и снова Екатерина Молитвик на месте. Но пока голкиперу, конечно, приходится трудиться в поте лица. Ничего в атаке не получается у девушек. В такой вот красивой форме. Бирюзово-черной, но в то же время защитный порядок постоянно так вот напряжены, и даже за свою половину поля очень редко получается выйти. Практически вся игра проходит именно на территории команды ДЮСШ Полесс ГУ. Ну что здесь мы увидим? Самойлова. Саша хорошо здесь входит в штрафную зону соперника. Передача назад, и следует очередной такой вот заброс навесиком в штрафную площадь, и удар. Это Екатерина Молитвик. Снова Катя хороша. Ну вот, пока только, наверное, Молитвик играет против всего состава команды АБФФ У-19. Но справляется голкипер этой команды вот со всеми этими пока угрозами. Как будет дальше развиваться события, конечно, большой вопрос. Но пока очень сложно команде Сергея Чепкова. Ну, главное, возможно, выстоять хотя бы до экватора первого тайма. Ну, а там уже можно будет что-то более серьезное такое вот придумывать. Стоит сказать, что, понятное дело, уже 6-й тур. Мои коллеги уже рассказывали про коллектив из Пинского района. Но в то же время добавлю, что действительно интересный такой вот сплав происходит. Детской и юношеской спортивной школы Пинского района и девчонок из Госуниверситета Пинска. Ну и в итоге вот такая интересная команда с таким также интересным и достаточно длинным названием у нас появилась в женском футболе, которая стала 11-м коллективом нашей высшей лиги белорусской женской. Но, понятно, первый сезон, как я уже говорил, здесь, в принципе, вы, друзья, также подтверждаете, что больше, наверное, он заточен на то, чтобы девушки набирались опыта. Хотя определенные воспитанницы, которые уже многого добились в нашем белорусском женском футболе, имеются. Чуть позже, я думаю, вспомним о
девушках, которые являются выходцами из вот этой вот детско-юношеской спортивной школы Пинского района. Ну и раньше очень часто так вот подписывали этих девчонок брестские динамовки, кстати, в свои ряды. Ну и многие также девушки выступали за команду АБФФ У-19. Но вот правда, конечно, после выступления, скажем так, за фарм-клуб нашей молодежной сборной, эти девушки уже в родные пенаты обычно не возвращались. Ну что здесь? Пришлось Валерий Мховик вот так вот перелазить через эти вот оградительные такие конструкции, чтобы достать мяч и снова ввести его в игру. Не самый высокий пока у нас и темп этого поединка. Но это на руку, кстати, девушкам из команды Полес ГО. Удар за предел штрафной, он заблокирован. Выносится снова мяч. Так, в середине поля. Бабко. Так, разыгрывает мяч с Лией Тихомировой. Ну, через центр. Вот так решили подопечные Александра Чайки взламывать оборону своих соперниц. Хотя верные атаки как-то намного так продуктивнее были, когда через фланги действовали девушки в белой форме. Передача назад. Ну, практически там никого нету. Там буквально две футболистки остаются на последнем рубеже у команды Александра Чайки. Еще один удар. И снова Екатерина Молитвик на выходе. Просто блестяще действует. Ульяна Узун вполне могла пропихивать футбольный снаряд так вот аккурат под голкипером команды ДЮСШ Полес ГУ. В принципе, 10-й номер коллектива Чайки, наверное, и пыталась это сделать. Но не тут-то было. Ногами Катя сыграла очень здорово. Еще один угловой. Подача, но низом она идет. И пока никакой угрозы мы не видим. Кстати, в сезоне 2022 команда Владимира Шиндикова заняла итоговое 6-е место среди 10 участников. Ну, конечно, есть определенные нестабильные результаты. Еще один удар. И снова Екатерина Молитвик на месте. Ну, пока браво, говорим 16-му номеру команды ДЮСШ Полес ГУ. За вот эти 13 минут это, очевидно, MVP всего матча. В составе обеих команд. Ну, в составе своей-то это очевидно, но думается мне, что и если привести в пример и всех девушек из команды АБФФ У-19, учитывая, что им не удалось пока пробить Катю, то получается фактически, что голкипер действительно лучше в сегодняшней встрече. Передача налево. Бабко. Алина на коротке играет со своей партнершей. Самойлова. Саша спешит вперед. И также на коротке на Узун отыгрывается. Отличная комбинация. И это первый мяч. Фиксируем первый гол. Алина Хорощак становится ее автором этого мяча. На 14-й минуте так вот аккуратненько, многоходовочка, это заканчивается точнёхоньким ударом Алины Хорощак. Ну и мяч оказывается в сетке. 1-0. Держались девушки из ДЮСШ Полес ГУ, но здесь просто провалились. Полностью и все. 0-1. Адейл Аурум 2023 также в нашем чате передает привет Синявской Ганне, как я понимаю. Синявская Ганна Гудлак. Вот такое сообщение к нам пришло в чат. Передача, Узун, положение вне игры. Но здесь можно было уже до удара Ульяне дело не доводить. 0-1, друзья, у нас такие цифры. На 14-й минуте Алина Хорощак вывела свою команду вперед. Ну, в целом, все по делу. Действительно, это давление сказывалось. Ну, здесь уже, если бы Катя Молитвик выручила свою команду, ну, это вообще была бы просто фантастика. Также, друзья, скажу, что состоялась уже жеребьевка четвертьфинальных встреч Кубка Беларуси. Витебск сразится с Могилевским Днепром. Бобручанка померится силами со столичной командой Зорка БГУ. Гомель сразится с Динамо БГУ ФК. Ну и футбольный клуб Минск примет команду Сморгонь.
Отмечу, что команда ПАЛ-СГУ выбыла из розыгрыша на предварительном этапе. Был там поединок такой достаточно упорный с командой из Гомеля. Завершился он в ничью, но вот в серии послематчевых пенальти все-таки гомельчанки были сильнее своих соперниц. Ну и тем самым вышли на чемпионок Беларуси и обладательниц Кубка Беларуси команду «Динамо БГУ-ФК». Хороший дриблинг в исполнении Анны Синявской. Но все-таки последовала потеря. Ну и вот на 16-й минуте удается команде Сергея Чепкова все-таки выйти за свою половину поля и попытаться хоть что-то организовать. Хотя в деле пока Еву Вяжель мы не видели от слова совсем. Но вот только когда она появилась, наверное, на футбольном поле, практически вся игра проходит возле владений Кати Молитвик. Мяч сбрасывается футболистками, защитницами даже команды ДЮСШ ПАЛ-СГУ, и будет, видимо, аут. За боковой вбрасывает мяч Алина Бабко. Но недолго музыка играла. Будет Катя Молитвик водить футбольный снаряд от собственных ворот. 0-1. Такие вот у нас цифры на табло на стадионе «Волна» в Пинске. Да, несмотря на то, что официально команда является представителем все-таки Пинского района, но матч свои проводят на стадионе Пинской «Волны». Еще одна хорошая, красивая комбинация. Под удар Лея Тихомирова подрабатывает мяч и наносит хлесткий выстрел. Но футбольный снаряд угодил в защитницу команды ПАЛ-СГУ. Ну и также, друзья, напоминаю, что не забывайте подписываться на наши социальные сети «Женский футбол Беларуси» и YouTube-канал WF Беларусь. Мы есть ВКонтакте, Инстаграм, Телеграм, ТикТок. Все самое интересное, актуальное про наш белорусский женский футбол. И не только вы там найдете. Много интересных статей, пабликов. Ну, в общем, обязательно подписывайтесь. Алина Бабко вот такую интересную передачу запускает, да, в штрафную площадь. Кате Молитвик. Но снова удается команде Сергея Чепкова выстоять. И снова из аута будут вбрасывать девушки из ДЮСШ ПАЛ-СГУ. Не удается обработать Виктории Бересневой мяч. Но чуть-чуть хотя бы так вот продвинулись. Подопечные Чепкова чуть ближе к центральному кругу. Нужно еще раз провести вот этот вот футбольный стандарт. Хорошо. Борис. Ну а здесь уже неточная передача. Хотя Елизавета Чухольская в целом мяч там приняла достаточно грамотно. Но дальше развернуть атаку не получается. Да, конечно, не хватает, возможно, какой-то и сыгранности пока команде ДЮСШ ПАЛ-СГУ. Ну, и в целом класса. Поэтому здесь, наверное, только на морально-волевых каких-то качествах можно вытягивать некоторые матчи. Ну, по крайней мере, вот что-то подобное мы видели в поединке второго тура против команды Бобруйчанка. Еще одна подача в штрафную площадь. И снова на выходе отлично действует Екатерина Молитвик. Заняла на правильную позицию в рамке. Ну и видим, что несмотря на то, что мяч в целом полетел по ее позиции, но Катя снова так вот на страже этих вот подходов и ударов. Из глубины подопечные Александра Чайки выходят. Неплохо. Строят свою атаку. Ну, говорил я уже о том, что фланги очень здорово играют сегодня у команды АБФ У-19. Хотя, конечно, у команды Владимира Шиндикова пока вот по ходу турнирной дистанции не все получается. Я уже как-то упоминал о том, что есть определенные, конечно, проблемы у этого коллектива, учитывая, что костяк в целом этого клуба составляют девушки, которые играют за нашу юношескую сборную Беларуси, Ю-19. Ну и где-то
Соответственно, может быть, и сил не хватает после каких-то сборов. Где-то в целом новые какие-то девушки появляются в этой команде. Ну и нестабильные результаты мы можем время от времени видеть в исполнении коллектива Шиндикова. Ну, в целом, вот эта вот команда может любому сопернику навязать борьбу. И не раз мы даже по ходу и прошлого сезона это могли наблюдать. А бороться все равно, наверное, с такими командами, мастодонтами нашего белорусского женского футбола, как Динамо БГУФК или футбольный клуб Минск, конечно, очень тяжело этому коллективу. Здесь не ошибаться. В целом хорошо защитницы сыграли, хотя и хороший прессинг включили подопечные Чепкова. По левому флангу хорошо здесь развивается атака, и Саша Самойлова не успевает перехватить передачу от Анны Синявской. Ксения Селивончик. Капитан отдает мяч. Или Борис. И 15-й номер будет бросать мяч из-за боковой. Ну, друзья, вспоминал я, кстати, вот про выпускниц детской и юношеской спортивной школы Пинского района. Так вот, стоит сказать, что также связано вот именно с этим пинским футболом Татьяна Нестюкович. Я думаю, знакома эта девушка многим поклонникам нашего белорусского женского футбола. Ну и в целом детская и юношеская спортивная школа Пинского района также вот движется вверх. Та же Анастасия Ковалева в составе юношеской команды Динамо БГУФК У-17 стал лучшим бомбардиром страны вот в составе этого коллектива минского. Так что есть свои выпускницы, которые по-настоящему открываются, ну и дорастают до очень хорошего такого вот уровня. У нас экватор первого тайма. Ну что, друзья, по-прежнему цифры 0-1. Немножко так с односторонним движением пока проходит эта встреча. Хорошая передача направо. Ну, здесь, конечно, нужно успевать Алине Хорощак, которая пока является автором единственного мяча в сегодняшней встрече. За вот этим уходящим мячом. Ну, в целом она все и делает грамотно. Удар поворотом мимо. Летит мяч. В очередной раз Екатерина Молитвик будет вводить футбольный снаряд в игру от собственных ворот. Через правый край и очередная потеря. Ну вот опять этой вот самой пресловутой химии и не хватает, конечно, подопечным Сергея Чепкова. Это очень заметно и, в принципе, постоянно бросается в глаза, потому что постоянно идут потери, и в целом создается такое вот впечатление, что мы смотрим матч, если по прошлому сезону брать, будто бы гомельчанки условно играют со своими соперницами. Ну сейчас вот, по крайней мере, на дне турнирной таблицы будет серьезная борьба между гомельчанками, командой Полес ГУ, ну, возможно, брестскими динамовками, хотя брестские динамовки, в принципе, уже также свой класс показали команде Сергея Чепкова, разгромив своих соперниц со счетом 3-0. Эта игра, кстати, в рамках первого тура чемпионата проходила. Вот такое вот дерби было. Брестская команда против пинской. Бабко. Алина на коротке. Синявская. Анна хорошо здесь через центр проходит. И удар поворотом 2-0. Красотища. Индивидуальное мастерство Анны Синявской приносит дивиденды. Второй мяч влетает все-таки в ворота Кати Молитвик на 24-й минуте. Красивый мяч у Анны Синявской. Сейчас, конечно, можем посмаковать в повторе это взятие ворот. Всеми силами здесь уже и Настя Агиевич пыталась как-то предотвратить вот этот вот кросс и вбегание Синявской туда в штрафную площадь команды ДЮСШ Полес ГУ. Но ничего сделать не смогла. В итоге 6-й номер все сделала правильно. Ну и тем самым увеличила преимущество и отрыв своей команды от соперника. Отмечу, что у Алины Хорощак, которая сегодня вывела команду Александра Чайки вперед, это второй мяч в сезоне. Еще один удар за пределом штрафной. Хороша здесь Катя Молитвик. Ну а что касается Анны Синявской, то это также, кстати, второй гол в сезоне у этой девушки. С чем поздравляем.
Ну что, друзья, 2-0. Хотелось бы, конечно, динамики чуть побольше, но здесь, наверное, будем исходить все-таки из класса команд. Конечно, не принижаю ни в коем случае достоинства коллектива Сергея Чепкова, но отчетливо видно, что команда ДЮСШ Полесгу уступает в классе все-таки своему оппоненту. При этом, ну, понятное дело, что команда из Пинского района проводит свой первый сезон и личных встреч против этой команды не имеет. Ну что это? 3-0? Что там показывает Кирилл Апанович? Нет, все-таки мяча, видимо, нет. Ну, по крайней мере, пока что-то непонятное происходит. Радости от девушек из столицы мы не видим. Хотя они выстраиваются уже на своей половине поля. Это гол. 3-0. Анна Синявская оформляет дубль. Ну да, не было здесь, конечно, положения вне игры. Мы все это видим. Ну и нет никакого нарушения правил. Хотя, учитывая, что уже совсем не радовались девушки из столицы, можно было сделать вывод, что этот мяч нелегитимен. Нет, он засчитан. 0-3. Горшкова. Снова из глубины. Здесь через Настю Кунцевич играют подопечные Александра Чайки. Антон Честер пишет: Синявская топ. Ну вот, кстати, под ваш комментарий, Антон, мы видим, что Анна забила и третий мяч в ворот своих соперниц, оформив сегодня дубль. Но это еще не вечер, а только день. Еще играть и играть командам. А уже цифры такие вот: 3-0. Существенное такое вот превосходство у команды Александра Чайки в сегодняшнем поединке. Конечно, хотя бы маломальски интересная такая комбинация у хозяек, возможно, поспособствовала бы тому, что эта команда Полесгу пошла бы вперед и хотя бы что-то организовала возле владения Евы Вяжи. Ну, вот сейчас хотя бы мы можем увидеть 22-й номер в кадре. Попадает в поле зрения и помощник судьи. Я напомню, что сегодня на бровках работают Дарья Аметова и Алина Одинцова. Это специалисты из Могилева. Придерживает руками соперницу Лиза Чухольская и нарушает правила. Очень молодые составы, что у команды ДЮСШ Полесгу, что у команды АБФФ У-19. Есть девушки и 2006 года рождения. Ну, кстати, сегодня в составе команды АБФФ У-19 пока в запасе находится Дарья Протасюк. Эта девушка и вовсе 2007 года рождения. 10 апреля 2007 года она родилась. Так что совсем вот такие вот юные девочки есть сегодня в распоряжении Александра Чайки. Ну и кто знает, возможно, уже после перерыва она и появится на поле. Ну, раз уж заговорил о запасных футболистках, стоит сказать, что в составе АБФФ У-19 на лавке пока находится голкипер Алиса Мацкевич. Ну и полевые футболистки Алина Черленок. Так, чуть попозже. Хорошая атака очередная на ворота Екатерины Молитвик мы видим. Будет ли здесь удар? Узун. Ульяна тут уже и в обыгрыш пошла. Ну, пытается выдавливать Диана Вовк свою соперницу и в итоге получает пенальти на свои ворота. Неаккуратно сыграла защитница команды Сергея Чепкова. Ну и что? Есть возможность уже у столичного коллектива в 4-й раз огорчить Катю Молитвик. Вот видим, да, здесь и руками, ну а затем уже и ногами. Так вот небрежно сыграла Диана Вовк против своей соперницы Ульяны Узун. Ну, сама пострадавшая и будет исполнять этот стандарт. Итак, Ульяна Узун против Екатерины Молитвик. Кто кого? Делайте ставки, господа. И с правой ножки удар по воротам 4-0. Ульяна Узун. Это ее мяч на 30-й минуте. Ну что, я думаю, интрига у нас уже практически умерла насчет победителя, по крайней мере, в этом противостоянии. Конечно, забегать вперед в спорте — это дело неблагодарное, но что-то мне подсказывает, что уже вряд ли что-то получится исправить
у команды Сергея Чепкова. Ну, по крайней мере, вот забить мяч, это уже будет хорошее такое подспорье и в целом, наверное, хороший результат для пинского коллектива. Но пока что-то совсем уж все печально у девушек в бирюзово-черной форме. 4-0. Дубль на счету Анны Синявской. Ну и по мячу ворота Катя Молитвик положили Ульяна Узун с пенальти и Алина Хорощак. Ну, напомню, что Алина Хорощак вывела коллектив АБФ ФУ-19 вперед в сегодняшнем противостоянии. Ну, тем самым положив пока разгром. Бабко. Самойлова. Хорошо здесь разорвали вот эти вот линии оборонительные девушки из столицы. Узун. Хорошая подача по воздуху. Но Елизавета Хандога здесь закрывает эту зону. И с мячом очередной раз встречается Катя Молитвик. 4-0, друзья. Такие вот у нас цифры. Говорил я уже о том, что в прошлом сезоне команда Владимира Шиндикова расположилась на итоговом 6-м месте. За 27 поединков было добыто 11 побед, 13 поражений в пассиве, ну и 3 раза юные, скажем так, сборницы сыграли в ничью. Разница забитых пропущенных мячей 63 на 64. 36 баллов в копилке было у команды Шиндикова. Ну, понятное дело, что не основным, наверное, не главным критерием этой команды является результат, но в то же время вот эти вот наигровочки и подготовка юных сборниц — это самая главная задача. Очередной момент и снова испытание у защитниц команды из Пинска. Видим, что с большим трудом удается избежать уже и 5-й пробоины. Ну а Ксения Яцинович будет подавать очередной угловой. Сколько ж уже этих подач, сколько корнеров мы с вами видели. Ну и в целом не сказать, что коллектив «Чайки» здесь уж так рьяно рвется вперед. Создается впечатление, что есть в резерве определенные силы у команды АБФ ФУ-19. Но вот в то же время уже такой крупный результат мы можем видеть. Ну и каких-то попыток и контраргументов команда Сергея Чепкова не находит от слова совсем. Что, еще один пенальти мы с вами увидим. Снова Ульяна Узун у мяча. Снова небрежно играет защитница команды ДЮСШ Полесго. Ну и Узун может сегодня уже догнать по забитым мячам свою партнершу Анну Синявскую. Ну что, снова, друзья, делаем ставочки. Ульяна Узун против Кати Молитвик. Удар 5-0. 34-я минута. Без шансов. 5-0 становится счет на нашем цифровом табло. Ну и, в принципе, на табло в славном городе Пинске. Возможно, ждала Екатерина Молитвик этого удара по центру. Решила не гадать, не прыгать. Ну, с другой стороны, конечно, тяжело здесь винить голкипера, потому что отразить пенальти дорогого стоит. Но, учитывая технику и навыки футболисток из команды АБФ ФУ-19, конечно, отбить пенальти очень тяжело. Мы видим, как грамотно исполняются в целом эти удары. Ударов-то и не так много, а практически все, которые были нанесены по воротам Екатерины Молитвик, они влетели в сетку. Ну, не будем, наверное, говорить про удары из-за пределов штрафной площади. Там, да, там Молитвик справлялась. Но вот с близкой дистанции, когда уже эти розыгрыши доводились до верного, там, конечно, уже без шансов для Кати Молитвик. Все заканчивалось. Заброс штрафную, и на выходе неудачно действует Молитвик. И просто шедевральное спасение защитницы команды Полесго. Красивый момент, но вот один из самых таких интересных эпизодов сейчас случается в этой встрече. Такое вот классное спасение защитницы своих ворот. Еще один заброс штрафную. Уже ногами действует Молитвик на выходе. Синявская. Против нее защитницы команды ДЮСШ Полесго. Бабко. Подача. И аут мы сейчас увидим. 35 минут команды отыграли. 5-0. АБФ ФУ-19 впереди в поединке 6-го тура.
женского чемпионата Беларуси по футболу против команды, поединки против команды ДЮСШ Полесгу. Узун. Ну так, Виктория Береснева просто столбом стала перед глазами соперницы и предотвратила вот эту вот атаку команды АБФФ. Через правый край вызывают свое наступление команда Александра Чайки. Ну и удар по низу. Ксения Селивончик, вот эта вот спасительница собственных ворот. Ну, вообще капитан действительно очень старается, частенько попадает в кадр. И уже не раз мы видели, как она там помогала почищать все вот эти вот зоны и подходы, но не в этот раз. Здесь, конечно, без шансов. Александра Самойлова забивает 6-й мяч на 36-й минуте. 6-0. Рада своему успеху. Саша, ну, конечно, отличиться в матче чемпионата. Это действительно очень круто. И получает повреждение Екатерина Молитвик. Ну, вот этого нам не хватало. Будем надеяться, что стражем ворот команды Полесгу все будет хорошо. Возможно, там и заморозка какая-то потребуется. По крайней мере, видны гримасы боли на глазах и на выражении лица Кати Молитвик. Ну, сейчас специалист медицинской бригады появляется на поле стадиона «Волна» в Пинске. Ну и будет оказана медицинская помощь. Ну что, друзья, 6-0. Кто ожидал, что такие вот цифры мы увидим уже в первом тайме, в первой половине этой встречи? Хотя в целом фаворитом очевидно, что являлась гостевая команда в преддверии этого поединка. Даже в отсутствии своего главкома. Напомню, что Владимир Шиндиков отбывает двухматчевое наказание и вот эту вот дисквалификацию. Но, тем не менее, фарм-клуб нашей юношеской сборной вот так вот здорово проводит эту встречу. Ну что, Екатерина Молитвик пришлось даже покинуть пределы поля. Не знаю, вступит ли там в игру ее тезка Ярошевич. Потребуется ли там какая-то рокировка. Конечно, очень бы не хотелось, чтобы Катя Молитвик эту игру заканчивала. Очень здорово она вот в первом тайме смотрелась. В запасе у команд Сергея Чепкова остаются голкипер Екатерина Ярошевич, полевые футболистки Дарья Лебедевская, Ольга Сергеюк, Ангелина Таревич, Анастасия Гончар, Анастасия Решетила и Женя Козенко. Такие вот девушки могут появиться на поле. Ну, что касается команды Александры Чайки, то в запасе голкипер Алиса Мацкевич, полевые футболистки Алина Черленок, Лада Пашковская, Анна Пуцикович, Александра Тарадуда, Яна Есман, Вероника Самонова, Дарья Протасюк и Виолетта Вацура. Так, ну все, вот уже последние несколько минут в кадре мы видим Екатерину Молитвик. Но благо уже вот этой гримасы боли нету. Хотя замена все-таки, к сожалению, к большому, к сожалению, потребовалась. Итак, Екатерина Молитвик на последнем рубеже в воротах ДЮСШ Полесгу сменила тезка Екатерина Ярошевич. Ну что, пожелаем Ярошевич также удачи, но, естественно, Кате Молитвик прежде всего здоровья. Ну, второй тайм она будет уже наблюдать на скамейке запасных, либо уже там со зрительской трибуны за игрой своей команды. Но, как бы то ни было, эту игру она окончила и завершила. 0-6. Такие у нас цифры. Мягкий заброс по левому флангу. Ну что, нужно включать вторую, третью, ту пятую передачу. Удар по воротам. И здесь Ева Вяжель вступает в игру. Ну, наконец-то. Друзья, уже на 40-й минуте мы увидели первый эпизод возле владений команды АБФФ. Отлично. В итоге такая вот атака получается с хорошим завершением. По-моему, это Лиза Хандога наносила этот удар. Ну, как бы то ни было, он состоялся. Это уже радует, это уже что-то. Это уже попытка второго гола в чемпионате. Ну, а сейчас контратвет команды из столицы. Нужно уже оборонять свои ворота. Все проходят передачи. Ну, не знаю, почему так проваливается в обороне Полесгу.
Нужно как-то более четко вот эти вот линии, что ли, выстраивать этому коллективу. Очень много дыр, очень много вот этих вот проплешин, и этим, конечно, пользуется команда АБФФ. Почему нет? Притом, если темп чуть-чуть как-то взвинчивается, постоянные проблемы возле ворот этого пинского коллектива мы можем видеть. Менее 5 минут остается до завершения первого тайма. Поединка 6-го тура женского чемпионата Беларуси по футболу среди команд высшей лиги. Ну, соответственно, у нас пока единственная лига, но вот 11 коллективов в этом году принимает в ней участие. Да, последние годы различные были команды, которые, к сожалению, нынче не существуют. Можно вспомнить и Гродненский Неман. Действительно, этот коллектив очень неплохо смотрелся в чемпионате. Ну и в целом претендовал за самые высокие награды. Были в свое время команды и Славянка. Ну, можно много, наверное, коллективов вспомнить. Но вот сейчас на футбольном женском горизонте образовалась и такая вот команда ДЮСШ Полеск-ГУ. Еще одна атака. Ну и снова мяч покидает пределы боковой линии. Из аута будет вбрасывать Ульяна Узу. Ну, 2 мяча на ее счету уже есть. Притом дважды с пенальти. Десятка команды АБФФ У-19 поразила ворота Кати Молитвик. Но вот Катя Ярошевич, прошу прощения, пока не пропускала. Вот сейчас как раз первый номер команды Полеск-ГУ на ваших экранах. Honda Техно вставляет комментарии. Да, нет движения в обороне у команды Полеск-ГУ. Полностью с вами согласен. Действительно, не хватает каких-то и взаимодействий, ну и в целом скорости. Опять же, в принципе, я об этом уже говорил. Вы это подтверждаете. И если чуть-чуть выше передачу включает коллектив Александра Чайки, все, определенные проблемы сразу в оборонительных порядках у команды из Пинского района влазят на первый план. Удар за пределом штрафной, и хорошо. Екатерина Ярошевич действует на последнем рубеже. Совсем ничего остается до завершения первого тайма. Ну, вот такие вот уже крупные у нас цифры. Я напомню, что один разгром уже состоялся в этом 6-м туре. Чемпионки Беларуси, команда Динамо БГУ-ФК разгромила команду Гомель 0-10. Но я думаю, там другого результата и не стоило ожидать. Понятное дело, что класс Динамовок намного выше гомельской команды. Ну, в целом, наверное, если говорить о каких-то там баталиях на вершине турнирной таблицы, то здесь очевидно, что снова мы увидим наверняка битву между двумя столичными командами на пьедестале, между командой Динамо БГУ-ФК и женским футбольным клубом Минск. В прошлом году команда Малеева и Пышника боролись там до последнего в чемпионате. Но вот яркий старт и в сезоне 2023 мы также можем видеть. Но хотелось бы, чтобы еще какие-нибудь команды, конечно, подтягивались вот к когорте этих вот фаворитов нашего чемпионата. Хороший ход в зону, и это мяч, 7-й мяч, оказывается в воротах. На этот раз уже Екатерина Ярошевич. 7-0. Снова защитницы не уследили за своими соперницами. Вот снова видим, рядышком совсем же располагалась Ира Борис, но не предотвратила вот этот вот удар. И очень так раздосадована Елизавета Чухольская. Ну а что делать? Вот сейчас будет перерыв, и есть возможность немножко прийти в себя, ну и по крайней мере забить мяч уже во второй половине этой встречи. Ну что, он и синявский хитрик, с чем мы поздравляем эту девушку. Это ее гол. Хороший результат. Конечно, сейчас свои вот эти вот статистические показатели вполне могут подопечные Александра Чайки поправить. Учитывая, что команда АБФФ У-19 пока в целом сезон не очень хорошо складывается, но про результаты мы уже, друзья, с вами поговорим во втором тайме. Я напомню, как сыграл и Полеск-ГУ пока в 5 предыдущих турах. Ну и, соответственно, команда АБФФ У-19 в 4 предыдущих турах. 4-й, кстати, тур, именно 4-й, команда Шиндикова пропускала. Но учитывая, что у нас несчетное количество команд, понятное дело, что из тура в тур один клуб будет у нас выпадать из игры. Ну что там, судорога вроде бы случается у футболистки.
в бирюзово-черной форме. Но игра продолжается. Самойлова. Подача в штрафную, но, правда, она абсолютно безадресная оказывается. И на этом Кирилл Апанович дает свисток. Ну что, друзья, будем надеяться, что все будет хорошо там с Настей Агиевич. Видим, что никак футболистка под 6 номером не может подняться своими усилиями. Но уже по причине травмы Катя Молитве, кстати, игру покинула. Ну, а мы, друзья, немножко отдохнем. Будем надеяться, что с Настей будет все хорошо. Ну и через минут 15 мы вернемся в Пинск на стадион «Волна» и будем смотреть второй тайм этого матча.
Итак, друзья, возвращаемся в славный город Пинск на стадион «Волна». Совсем скоро у нас стартует второй тайм матч шестого тура чемпионата Беларуси среди женских команд, в котором ДЮСШ Полесс ГУ встречается с командой АБФФ У-19. После первого тайма цифры у нас 0-7, впереди гости. Ну и, честно говоря, такая блекловатая игра в атаке была у команд Сергея Чепкова, но в то же время имелся на 40-й минуте момент, когда уже Ева Вяжель так вот вступила активно в игру и по-настоящему спасла свой коллектив от пробоины. Ну что, начался у нас, соответственно, второй тайм. Ну и сейчас, друзья, я познакомлю вас с составами. Отмечу, что достаточно большое количество рокировок случилось в составе команды Александра Чайки, команде АБФФ У-19. Аж 4 замены состоялось. И вот атака, удар по воротам в ближний угол ворот Екатерины Ярошевич. Катился футбольный снаряд, но здесь Виолетте Вацура не удалось поразить вот на такой близкой дистанции ворота голкипера команды ДЮСШ Полесс ГУ. Напомню, что по ходу первого тайма ее тезка Катя Молитвик получила повреждение, ну и в итоге выбыла из этой игры. Но будем опять же надеяться, что все с ней хорошо. Итак, друзья, давайте перейдем к составам. Изначально зачитаю все-таки составы, озвучу первого тайма, ну а затем уже озвучу рокировки, которые случились. Итак, АБФФ У-19 в воротах номер 22 Ева Вяжель, номер 2 Александр Самойлова, номер 3 Алина Бабко, 6 Анна Синявская, 8 Валерия Имховик, номер 9 Дарья Горшкова, 10 Ульяна Узун, Алина Хорощак, номер 11, номер 16 Анастасия Кунцевич, 21 Ксения Яцинович, 23 Илья Тихомирова, капитан команды. Ну и, друзья, сразу отмечаю, что вот как раз-таки Валерия Имховик, Ульяна Узун, также и Илья Тихомирова. Ну и, честно говоря, одну замену я не увидел. Вот эти вот девушки сегодняшнюю встречу уже завершили. Ну и вместо них на поле появились Анна Пуцикович, номер 7, также 17-я Вероника Самонова, 19-я Дарья Протасюк, которую я, в принципе, анонсировал по ходу первого тайма. Это девочка 2007 года рождения. Ну и также на поле появилась футболистка под 20-м номером Виолетта Вацура. Ну, кстати, у Виолетты уже была возможность. Вот не так давно мы видели, когда в ближний угол она пробивала по воротам Екатерины Ярошевич, но забить не смогла. Итак, команда ДЮСШ Полесс ГУ. В воротах номер 1 Екатерина Ярошевич. Номер 3 капитан команды Ксения Селивончик, номер 4 Елизавета Чухольская, номер 5 Диана Вовк, номер 6 Анастасия Агиевич, 9 Виктория Береснева, 10 Ангелина Середич, номер 11 Татьяна Гребень, 13 Валерия Серкевич, номер 15 Ирина Борис и номер 17 Елизавета Хандога. Ну, также 2 замены, 2 рокировочки случилось и в составе команды Сергея Чепкова. Поле покинули Диана Вовк, номер 5, и Ирина Борис, номер 15. Вместо этих девчат на поле появились номер 12 Ангелина Таревич и номер 18 Анастасия Гонча. Так что ж, 6 замен на двоих так вот в перерыве сделали наставники. Ну и тренерские, соответственно, на тренерских мостиках у АБФФ У-19 это Александр Чайка. Он сегодня заменяет Владимира Шиндикова, дисквалифицированного. Ну а у ДЮСШ Полесс ГУ Сергей Чепкий является наставником. Судейский корпус сегодня представлен в следующем составе. Главный арбитр поединка Кирилл Панович из Минска. Его помощники на бровках из Могилева. Это Дарья Аметова и Алина Одинцова. Резервный арбитр Вячеслав Скрипник из Пинска. Инспектор поединка из Могилева Виталий Малютин. Ну что, друзья, все действующие лица озвучены. Снова внимание на футбольное поле стадиона «Волна» в Пинске. Ну и вижу, что Ульяна Узун времени зря не теряет. Вот после своей замены напишет АБФФ вперед. Поддерживает своих девчат, своих партнерш. Очень здорово это видеть. Ну и также, друзья, да, оставляйте свои комментарии. Постараюсь все озвучить. За боковой вбрасывает мяч футболистка в бирюзово-черной форме. Ну, в первом тайме самые, наверное, такие яркие моменты, ну, вот кроме, конечно, забитых 7 мячей, это выход на ворота Евы Вяжель, футболистки команды Полесс ГУ. Ну и также вспоминаем невероятное спасение
если не ошибаюсь, Ксении Селивончик своих ворот, когда уже там, ну, мячу некуда, наверное, и деваться-то было, кроме как попадать в сетку, но нет. Капитан ДЮСШ ПолесГУ спасла свою команду от очередной тогда пробоин. Хандога. Хороший розыгрыш, но снова мяч вперед как-то там протолкнуть не удается. Хотя вот сейчас Ангелина Середич, и не только она, вот видим и с правого фланга Татьяна Гребень, атакующего фланга своей команды, пытается прессинговать соперниц. Но это все безрезультатно пока. 5 минут команды уже отыграли во втором тайме. По-прежнему цифра 0-7. Именно так завершился у нас и первый тайм. Это пятая игра, вернее, третья игра вот из 5 в этом шестом туре. Напомню, что Гомель проиграл Динамо БГУ ФК 0-10. Ну и также Могилевский Днепр обыграл северянок из Витебска 2-0. Кроме нашего поединка, еще также пройдут две встречи. Брестская Динамо сразится вот по окончании и по завершении нашего матча. Сразится с Бобручанкой. Ну а сморгонские девушки сразятся с футбольным клубом Минск. Ну, здесь, конечно, фаворитками являются подопечные Андрея Пышника. Но вот в поединке, кстати, Брестского Динамо и Бобручанки здесь есть определенные вопросы. И разные варианты могут случиться. В целом, Бобручанка, наверное, является фаворитом. Но, опять же, еще неизвестно, как на выезд там команда Касаткина прибудет. И в каком составе. Нарушение правил. И у нас очередная остановка. Свой штрафной будут исполнять подопечные Сергея Чепкова. Напомню, друзья, что команда ДЮСШ ПолесГУ провела уже 5 встреч в чемпионате, в то время как АБФ У-19 лишь 4 поединка имеет в своем активе. Передача в штрафную. Будет ли там удар уже на всех парах? Сейчас Алина Хорощак к мячу, чтобы завершить начатое. Удар из-за пределов штрафной на месте. Екатерина Ярошевич. Никуда Катя не торопится. Так вот, ПолесГУ 19 марта в стартовом поединке чемпионата проиграла Брестскому Динамо 3-0. Тогда у брестчанок отличились Наумович, Литвинюк и Важинская. Вот в этом дерби Брестщины, скажем так. Во втором туре ДЮСШ ПолесГУ проиграл Бобручанке 1-3. Также здесь вот игра состоялась на стадионе «Волна». Татьяна Логинова на 4-й минуте вывела Бобруйскую команду вперед. Затем отличилась Полина Цибульская на 44-й минуте. Но уже во втором тайме на 54-й минуте Насте Кобельчук удалось забить. Ну и на 86-й минуте Логинова довершила начатое. В итоге победа 1-3 от Бобручанки. В рамках третьего тура Динамо БГУ ФК уже принимала ДЮСШ ПолесГУ. Ну и там уже под каток просто попала команда Сергея Чепкова 20-0. Кто там только не забивал. Но отмечу, что покер у Дудко. Также 5 мячей у Ковалевой на счету. Ну и по 2 мяча в ворота ПолесГУ тогда отправили Шлопакова, Стешко, Валюк и Пилипенко. В четвертом туре также пинчанки разгромно проиграли другому столичному коллективу, футбольный клуб Минск 0-15. Ну и 23 апреля было поражение от северянок из Витебска 13-0. Так что вот в последних трех турах двузначные цифры постоянно были в графе пропущенные мячи у этого коллектива из Пинского района. Ну, сегодня, по крайней мере, пока дело до этого не дошло. Но в целом, как развивается характер игры, видим, что все может случиться. Что касается команды Владимира Шиндикова, то в первом туре 22 марта было вот это вот столичное противостояние против команд Динамо БГУ ФК 2-0. Чемпионки одержали победу. Маркушевская и Шупо отличились тогда у команды Малеева. Затем было поражение от футбольного клуба Минск 1-5. Анна Хорощак тогда забила, кстати, на 40-й минуте единственный мяч за свою команду. Так что вот так вот без раскачки подопечные Шиндикова начали этот сезон. Сразу два флагмана нашего белорусского женского футбола противостояли фарм-клубу нашей юношеской сборной. В третьем туре ничья с Витебском 0-0 на выезде. Ну, кстати, редкий результат для нашего женского футбола, но забитых мячей тогда зрители не увидели. Ну и в пятом туре команда АБФ У-19 в конце концов одержала первую победу в сезоне. Победа над Зоркой БДУ.
2-1 на стадионе «Динамо Юни» она проходила 21 апреля. Ну и в присутствии 47 зрителей все-таки коллектив Шиндикова был сильнее. Анна Синявская, 35-я минута, 1-0. Ольга Капша, 63-я, 1-1. Ну и Лада Пашковская на 73-й все-таки принесла победу своему коллективу. Это что касается вот этих вот результатов, как команды шли к этой встрече. Ну, видим, что сейчас потенциально свой актив команда на данный момент Александра Чайки может положить еще 3 балла. Вот так вот 2 виктории подряд могут быть одержаны. Но по ЛСГУ не самая радужная статистика. 0 забитых мячей в последних 3 поединках. Ну и достаточно много пропущенных этих самых голов команда получила. Как будет по окончании сегодняшней встречи, конечно, еще посмотрим. Но, с другой стороны, интрига немножко так у нас подугасла, учитывая, что победитель встречи уже определен. Здесь, я думаю, никаких изменений в целом не должно произойти. Но это просто будет какая-то мега-сенсация, если это случится. Но вот, по крайней мере, вопрос по-прежнему открыт. Удастся ли пинчанкам забить 2-й мяч в сезоне, поразив ворота Евы Вяжель? Ну, по крайней мере, одна возможность для этого имелась. Ну что у нас? Последняя замена в составе команды Александра Чайки. Александра Тарадуда сейчас войдет в игру. Команде гостей замена. Вместо Дарьи Горшковой, игравшей под номер 9, на поле... Дарья Горшкова, Номер 13... футболистка под 9 номером, покинула поле. Ну и вместо нее игрок под 13 номером Александра Тарадуда вошла в эту игру. Не знаю, не преждевременно ли Александра Чайка совершил вот эти, сделал все замены. По крайней мере, по ходу первого тайма мы видели вот эти вот повреждения у футболисток ДЮСШ по ЛСГУ. Так что, по крайней мере, одна рокировочка, мне кажется, в запасе должна оставаться. По крайней мере, до последней 10-минутки. Самонова. Плотный трафик был перед глазами Вероники. Ну, естественно, пришлось как-то разворачиваться и уже по флангам раскручивать свою атаку. Ну, сейчас вот потеря случается. Неплохая позиция для удара. Правда, возникает там непонятно откуда капитан Ксения Селивончик. Ну и снова создают препятствия на подходе к воротам Катерины Ярошевич. Серия каких-то рикошетов. И будет угловой возле ворот по ЛСГУ. Ну, а на ваших экранах Даша Горшкова. Ну, в целом, я думаю, у Александра Чайки нету никаких нареканий к своим подопечным. Счет 7-0, ни одного пропущенного мяча. В атаке все как положено, поэтому, не знаю, думаю, все в порядке. Там у тренерского штаба. В целом, план на игру пока, я думаю, девушки выполняют. Чего не скажешь о команде Сергея Чепкова. Желтая карточка. Первое предупреждение в этом поединке. И Вероника Самонова получает эту желтую карточку. Игрок под 17 номером команды АБФФУ-19. В следующем туре, который уже состоится в мае месяце, команда Шиндикова сразится с Могилевским Днепром. Вот это будет очень интересно. Днепр, как и в прошлом году, наверняка будет рассчитывать на бронзу. Ну, а по ЛСГУ также пожалуют, кстати, в столицу. Поединок против Зорки БДУ. Очередное будет испытание для молодых пинчанок. Но что делать? Это чемпионат Беларуси среди женских команд. Это уже республиканский уровень. И, конечно, здесь уже нужно полностью доказывать свою состоятельность на таком вот высоком уровне. И в целом, конечно, здесь результат постоянно, я думаю, тяготит для девушек. Пытаются они всеми силами как-то сражаться со своими соперницами, но пока класс все-таки уступает этой команде другим коллективам. Ну, наверное, только вот сопоставим он немножко вот с Гомелем. Ну и можно так же и Брестское Динамо все-таки в когорту вот этих вот коллективов отнести, которые, наверное, звезд неба не хватают все-таки в нашем чемпионате женском. Самонова. Передача направо, на забегание Виолетти Вацура. Но мяч уходит никуда. Ну что, друзья, команда практически 15 минут уже отыграли во втором тайме. Цифры по-прежнему все те же.
0-7. Ну и забитых мячей во второй 45-минутке мы пока не видим. Ну а на ваших экранах снова помощник арбитра. Я напомню, сегодня в помощниках у Апановича Дарья Аметова и Алина Одинцова. Решили девушки из АБФ этот угловой разыграть. Передача в центр. Что удается там развернуться Веронике Самоновой. Это единственная футболистка, которая имеет в своем пассиве желтую карточку. Хороший розыгрыш, такая вот разрезающая передача идет вперед. Ну и в целом красиво все получается. Алина Хорощак там вполне могла выбежать на ударную позицию, но слишком сильная оказалась эта передача. В сегодняшней встрече хит-триком отметилась Анна Синявская. Дубль на счету Ульяны Узун. Ну и по мячу в ворота команды ДЮСШ Полесс ГУ положили Алина Хорощак и Саша Самойлова. Ну так вот девушки из столицы подправили свои статистические показатели. До этого совсем все грустно было в графе «забитые мячи». Команда АБФ забила меньше всех остальных соперников, ну, кроме вот Гомеля и ДЮСШ, как раз-таки Полесс ГУ. Но сейчас уже 10 мячей в активе у команды Владимира Шиндикова. Снова идет потеря в центре поля. Ну, быстрее нужно как-то развивать вот эти вот атаки. Команде Полесс ГУ слишком как-то долго. Все эти розыгрыши, постоянные попытки найти так вот зряче партнера. Ну, а молодые вот эти юные сборницы, они успевают перекрыть все вот эти вот подходы. Даже к середине поля. Притом постоянно выдавливают своих соперниц с своей половины. Держится за коленный сустав Ксения Селивончик. Ну что... Здесь-то, я надеюсь, все обойдется также без повреждений. В первом тайме уже вынужденную замену пришлось Сергею Щепкому делать. Екатерина Молитвик на последнем рубеже получила неприятное тогда повреждение. Ну и пришлось другому голкиперу вступать в игру. Затем также уже Виктория Береснева под самый занавес первого тайма оказалась на газоне. Ну, так вот неудачно как-то проходит встреча для хозяек противостояния. Ну, не стоит забывать, что поле у нас искусственное у Пинской волны. Ну и, естественно, цена травмы возрастает несколько раз. Поэтому девушкам очень аккуратно нужно, конечно, играть. И беречь свое здоровье. Алина Бабко также на ваших экранах появляется. Вот такая вот у нас пауза. Ну, вроде бы все с Ксюшей хорошо. По крайней мере, своим ходом она вот так вот идет пока за пределы футбольного поля. Ну а там уже посмотрим, какой вердикт будет вынесен. Сможет ли она продолжить эту встречу, либо же потребуется замена. В первом тайме блистала, конечно, на последнем рубеже Екатерина Молитвик. Очень часто приходилось произносить фамилию голкипера команды Полесс ГУ. Но вот жаль, что так обидно эта встреча для нее завершилась. Полесс ГУ в атаке. Далековато отпускает мяч Гребень. И все-таки футбольный снаряд доставляется к Еве Вяжель. Наконец-то мы хоть снова голкипера увидели команды АБФ У-19. Ну вот по удару в каждом из таймов удалось команде Александра Чайки провести на ворота своих соперниц. Самонова. Передача в центр. Нужно разворачиваться. Тут даже вот так все проходит. Работает этот механизм. Хорощак. Нет, не удалось Алине оставить мяч в игре. Снова красивая, классная такая интересная комбинация в исполнении гостевой команды. Но вот, правда, довести ее до ума не получилось. Но до ума это значит нанести удар.
Еще одна попытка. Хорошо здесь на ударную позицию выводят Анну Пуцекович. И семерка команды АБФФ забивает 8-й мяч в ворота Кати Ярошевич. 8-0 на 65-й минуте. Ну и что, торопится? Торопится Аня. Интересный такой момент. Отмечаем также, конечно, ассист Алины Хорощак. Своевременно она увидела сбегание своей партнерши, которая просто разорвала в итоге пасом оборонительные порядки команды СШ-ПолесГУ. Ну вот, немножко так, возможно, взбодрились и зрители, и болельщики этой встречи, потому что во втором тайме не так много было каких-то интересных моментов. Ксения Соливончик, капитан СШ-ПолесГУ, все с ней в порядке, но благо все обошлось здесь для капитана хорошо. Хотя мы помним, что пришлось специалисту медицинской там бригады появляться на поле стадиона «Волна». Но благо с троечкой команды ДЮСШ все хорошо. На в деле. Анастасия Кунцевич подталкивает соперницы. Мяч остается у коллектива Александра Чайки. Снова через центр развивается эта атака. Конечно, сейчас резервисткам команды АБФФ есть что доказывать. Еще один момент. Удар мимо. Даша Протасюк. Вот сейчас могла отличиться и самая юная участница сегодняшней встречи. Я напомню, что Даша Протасюк 2007 года рождения. Но в ворота мяч не попал. Снова классная, интересная комбинация. По левому флангу она разворачивалась. Ну и с выводом на ударную позицию 19-го номера команды АБФФ. Ну, вот это вот старая, закоренелая беда, наверное, команд, которые находятся внизу турнирной таблицы. У всех команд одинаково. Не хватает динамики, не хватает скорости, не хватает движения. Сейчас снова. Вот чуть-чуть темп взвинтили подопечные Александра Чайки. И все. Сразу мы видим проблемы в обороне у хозяек этого поединка. Экватор второго тайма у нас. Ну и Катя Ярошевич никуда также не торопится. Из матча в матч вот это вот испытание приходится вносить подопечным Сергея Чепкова. Напомню, что в следующем туре Зорко БДУ будет соперником этой команды. Также будет, конечно, непросто. Команда Русецкого однозначно будет претендовать также на бронзовые, по крайней мере, награды. И очевидно, что терять 3 балла в поединке против команды из Пинского района не будет. Бабко. Хорошая передача вперед по флангу. Пуцекович. Аня развернулась и зрячую делает передачу на Сашу Тарадуду. Удар поворотом и тянет этот выстрел Катя Ярошевич. Красивый сейв. Хотя намертво не удалось все-таки первому номеру команды ДЮСШ-ПолесГУ как-то зафиксировать мяч. Но тем не менее, по крайней мере, 8-й раз футбольный снаряд не влетел в ворота хозяек. Самонова. Ну и буквально все девушки в бирюзово-черной форме находятся за линией мяча. Абсолютно нет никого впереди. Даже сейчас вот при перехвате Лизе Чухольской ничего не остается, как давать короткую передачу на партнершу, которая находилась чуть правее. Ну а вот какие варианты? Да, впереди пытается там как-то курсировать Ангелина Середич.
Но, во-первых, партнерши не могут ее снабжать мячом, но, во-вторых, постоянно она в таком закрытом положении там находится. И найти ее пасом также крайне тяжело. Ну, вот сейчас перехват, можно попытать свое счастье впереди. Получится ли у Лизы Хандоги как-то переправить футбольный снаряд куда-то вперед, обострить? Ну, по крайней мере, снова попытка засчитывается. Вот 2 удара в итоге по воротам Евы Вяжель мы увидели. Ну и плюс вот эти вот вылазки также оставляют хорошее в целом себе впечатление. Но по большому счету в целом игра все равно у нас проходит с таким односторонним движением. Все на ворота Екатерины Ярошевич. Ну и по большей степени хозяйкам вот этого поединка приходится обороняться. Ксения Соливончик что-то подсказывает своим партнершам. Идет дальний заброс налево. Там снова никого нету. И очень быстро мяч возвращается уже на половину поля команды ПалесГУ. Разгоняет атаку. Хорощак. Передача в центр. Прям под удар вот в эту 14-ю зону. Ну, должен же состояться, наверное, этот выстрел. Хорощак. А нет, снимает мяч с ноги Настя Агиевич. У Хорощак. Ну и тот следует уже на левый фланг. Правда, зона не закрыта. Будет аут. Алина Бабко из-за боковой бросает мяч прямо туда, в гущу событий, на Сашу Тарадуду. Правда, 13-й-то номер в закрытом таком также положении находилась, но удар в итоге состоялся. Мимо ворот просвистел мяч, и Екатерина Ярошевич будет вводить футбольный снаряд в игру. Ну что, друзья, немножко как-то приуныли у нас, видимо, болельщики. Нету какой-то оживленности в чате. Конечно, друзья, оставляйте свои комментарии, делитесь в целом впечатлениями о сегодняшнем матче. Ну и о том, что ждет, в принципе, впереди. Я напомню, что впереди у нас в этом 6-м туре 2 встречи. Брестская «Динамо» сразится с Бобруйчанкой. Этот матч, кстати, стартует сразу же по окончании нашей встречи. Ну и завершит этот 6-й тур поединок между командами «Сморгонь» и футбольный клуб «Минск». Зорко БДУ, соответственно, вот этот вот 6-й тур пропускает. Еще одна попытка. Ну, здесь просто расстрелял уже. По сути, вбежала с мячом в ворота Саша Тарадуда. Без вариантов для голкипера. Я не знаю, что там делали защитницы команды ПалесГУ, но вот сейчас увидим блестящую игру 13-го номера. Развернулась и между 3 защитницами команды из Пинского района. Вот так вот беспрепятственно Саша поразила ворота Екатерины Ярошевич. Ну, там также абсолютно ничего не могла уже сделать голкипер команды ДЮСШ ПалесГУ. Ну, а что там можно было сделать? Просто расстреливала Тарадуда ее ворота. Ворота Ярошевич. Поэтому 9-му мячу некуда было деваться, кроме как попадать в ворота. 9-0. 7 мячей было забито в первой 45-минутке. Но 2 мяча мы увидели в тайме номер 2. Ну что, еще 2 интриги живет у нас. Смогут ли подопечные Сергея Чепкова отличиться? Ну и в то же время, будет ли очередное двузначное число в графе «Забитые мячи» в поединках против команды ДЮСШ ПалесГУ? Воспитанниц, которые стали по итогу такими квалифицированными футболистками, в Пинском районе хватает, но сейчас, конечно, видим, что состав не настолько силен, чтобы давать бой вот таким серьезным соперникам, как та же команда АБФФ У-19. Но, по крайней мере, вот в преддверии старта вот этого сезона 2023 много было разговоров о том, что сейчас, конечно, коллектив ДЮСШ ПалесГУ не так будет активно отдавать своих выпускниц командам-соперницам. Ну, в частности, вот я вспоминал и про Брестское «Динамо», поэтому будут уже сами своими же учениками укрепляться. Но другой вопрос, что на это, конечно, нужно время. Нужны какие-то наигровки. Так просто
заявиться в сезон и сразу добиваться результатов. Но это крайне редко такое происходит. Через центр следует атака. Снова вот эта вот передача проходит разрезающая. Там 3 атакующих футболистки команды Александра Чайки располагались. Ну и лишь 3 защитницы ДЮСШ ПолесГУ находятся в своей штрафной площади. Конечно, нужно более четко, так и грамотно следить за атакующими игроками команды АБФФ. Потому что практически что не атака, то опасно. И Екатерине Ярошевич нужно постоянно так вот быть также в движении. Постоянно нужно свое внимание включать. Ну, чтобы в 10-й раз не вынимать мяч из собственных ворот. Аня Пуцикович очень хорошо. Эта девушка под 7-м номером вошла в игру. Не знаю, удар ли это был, либо же все-таки передача на забегание своей партнерши вперед. Ну и здесь будет ли желтая карточка, предъявлена Лизе Чухольской. Ну, вот так прямо перед зрением Кирилла Апановича 4-й номер команды ДЮСШ ПолесГУ отпихнула свою соперницу. Передача в штрафную, и мяч уже Ксения Соливончик выносит куда подальше. Менее 15 минут остается у нас до завершения этого поединка. 9-0. Команда АБФФ У-19 выигрывает поединок против ДЮСШ ПолесГУ. Ну и тем самым 7 баллов станет у команды Владимира Шиндикова и Александра Чайки. Ну, по крайней мере, вот после 2 стартовых поражений от Минского Динамо БГУ-ФК и от команды ЖФК Минск, вот сейчас потихонечку начинает набирать обороты этот коллектив АБФФ У-19. Ну, друзья, уже говорил о том в первом тайме, что действительно эта команда крайне непредсказуема. Часто и к ротации состава прибегают наставники. Ну, Владимир Шиндиков и помощники. Я их именно имею в виду. Поэтому в разном настроении частенько девушки подходят к поединкам чемпионата. Ну и не стоит же забывать, что в апреле месяце проходила квалификация к женскому чемпионату Европы. Удар по воротам выше перекладины, свистит мяч, и снова от ворот футбольный снаряд вводить в игру будет Катя Ярошевич. Так вот, в этом втором раунде сборная Беларуси 5 апреля проиграла испанкам 8-0. Затем было поражение от англичанок 5-2. Ну и 11 апреля белорусские обыграли сборную Словении Ю-19 3-0. Хотя, повторюсь, что, конечно, какую-то параллель между все-таки сборной и клубом проводить не совсем там правильно и корректно. Но костяк именно этой самой юношеской сборной составляют девушки из команды Владимира Шиндикова. У нас опасный штрафной удар. Посмотрим, что удастся выжить подопечным Александра Чайки в этом эпизоде. Точка хорошая. Вижу у мяча Аню Синявскую. Ну, хет-трик она уже оформила. Получится ли покер сотворить? Вопрос. Удар, ну, мягким он получается, но, правда, абсолютно не сильным. И даже попади, наверное, мяч в створ, Катя Ярошевич вытянула бы. Наверняка вот этот удар, вот эту угрозу отвела бы она от своих ворот. Через правый фланг называется атака Самонова. Вероника снова грузит штрафную, и удар по воротам мимо. Саша Тарадуда. Ну вот сейчас попади в рамку, 13 номер, было бы красота. Но этого не случилось. Ну, кстати, Тарадуда-то и 9-й мяч-то оформила. Сейчас повторим, мы увидим. Красивое выбегание. Ну и снова почему-то провалились защитницы. Рядышком там и Ксения Соливончик находилась, и Виктория Береснева. Но позволили они своей сопернице так вот выбежать, нанести этот акцентированный удар. Настя Гиевич, не стоит здесь ошибаться с передачей. И вот сейчас такими большими усилиями хозяйки пошли вперед. Давненько мы их не видели в атаке.
Ну и пора что-то сделать там возле ворот Евы Вяжек. Да, Ева Вяжель по большому-то счету в таком курортном режиме пребывает. В первом тайме, конечно, она свою команду выручила. Был эпизод в тайме номер 2, но в целом работы у нее абсолютно нет. Даже на подключениях она редко там поднимается вверх и выходит вперед. Хотя обычно мы можем такую картину наблюдать. Вот при таких цифрах на табло, когда и голкипера подключают защитницы своей команды, чтобы хоть немножко как-то там разомнуться. Передача по левому флангу. Береснева. Против нее Саша Тарадуда. И мяч в итоге вводят из аута именно футболистки команды АБФФ У-19. Гребень. Удается выцарапать мяч команде Полесс ГУ. Нужно как-то вперед продвигаться. Ну и сейчас Лиза Хандога снова там уже руками пыталась как-то отпихнуть свою соперницу от мяча. Но нужно все-таки по правилам здесь играть. И сейф от Кати Ярошевич будет угловой. Очередной красивый момент. Ну и у нас замена. Ольга Сергеюк появится на поле стадиона «Волна» в Пинске. Это третья рокировка, если я ничего не путаю, в составе команды Сергея Чепкова. Вместо Насти Агиевич на поле появилась Оля Сергеюк. Что еще один будет угловой? 9-0. Ну и можем вот подсказки слышать со скамейки запасных, где находятся и тренеры. Постоянно идут подсказки от наставников. Хорошая подача. Не удается, правда, ее замкнуть. Ну и по-прежнему девушки из команды АБФФ выходят на ударную позицию, и этот удар состоялся. Снова мимо. Ну вот не знаю, во втором тайме почему-то с прицельным попаданием есть определенные проблемы у коллектива Александра Чайки. В первом тайме практически все до верного было разыграно. Ну и практически в каждом таком эпизоде, когда мяч уже там находился в штрафной площади команды соперницы, футбольный снаряд непременно оказывался и в сетке. Но вот во втором тайме часто вот эти выстрелы цели не достигают. Еще один удар, и снова в дело вступает Катя Ярошевич. Отлично действует голкипер. Ну и очередной угловой мы увидим возле владений ДЮСШ Полесс ГУ. Ксения Цинович бежит исполнять этот угловой. Ну, не знаю, много было розыгрышей. Будет ли сейчас что-то подобное, либо все-таки подача последует. Да, никого там рядом не находилось. Следует хорошая подача. И на этот раз неудачно. На выходе действует Ярошевич. Перекладина. Но пока десяточку мы не увидим на табло. Какие варианты сейчас у пинской команды? А вариантов просто никаких. Один в поле не воин. Ну и там, учитывая, что никто из партнерш не поддержал ту футболистку, которая находилась на острие атаки, единственная, конечно, сразу последовала потеря. Очень большими силами и хорошо так вот выдавливают девушки из команды АБФФ У-19 своих соперниц, практически сразу на корню обрубая все вот эти вот контрдействия своего соперника. Хорошак. Алина разворачивается. Передача на Цинович. Ну и с мячом снова оказывается Ярошевич. Да, вот увидим сейчас в повторе. Так вот разворачивалась атака. Уже в отыгранном положении находилась Катя Ярошевич. И попади мяч в створ, очевидно, что в 10-й раз можно было вынимать мяч из ворот девушкам из пинского коллектива. Но чуть-чуть точность подвела нападающий из АБФФ. Ну что, у нас очередной аут, друзья, будет. По-прежнему 9-0. Первый тайм у нас завершился 7-0 в пользу команды Александра Чайки.
Но вообще в целом напомню, что забивали сегодня в ворота по ЛСГУ Анна Синявская. На ее счету хет-трик, 3 мяча. Ульяна Узун дважды отличилась. Ну и по мячу ворота этого пинского коллектива отправили Саша Самойлова, Алина Хорощак, Анна Пуцукович и Саша Тарадуда. Такие вот девушки отличились в сегодняшней встрече. Хорощак. Хороша сегодня Алина. Ну и не только она. Мы видим, что там партнерши тоже стараются. Ну и по-прежнему пытаются довести дело до удара. Хотя через центр, опять же, не самый, возможно, правильный вариант вот, так, вхождения в зону. Хотя, с другой стороны, частенько мы могли наблюдать, как разрезающие передачи вот эти вот оставляли ни с чем защитниц команды по ЛСГУ. И эти вот атаки проходили. Но учитывая, что вот это все работало, почему и нет? Можно и дальше продолжать вот эти вот активные наступления на ворота Кати Ярошевич, футболисткам в белой форме. Яцунович. Мягкий заброс в штрафную. Также под удар. Зона не закрыта, но сейчас Вероника Самонова успевает за уходящим мячом. Веронике желтая карточка есть в пассиве. Это единственная футболистка в сегодняшней встрече, которая была удостоена желтой карточки. Удар по воротам. Справляется Екатерина Ярошевич. Еще одна попытка и мяч в сетке. 10-0. Красиво в итоге все получилось. Мяч от рук Кати Ярошевич угодил в штангу. Атака продолжилась. Мяч остался в игре. Ну и в итоге уже с третьей попытки. Вот и сейчас вручает голкипер. Уже штанга была у нас левая. Изначально правая, но все-таки мяч оказался в сетке. 10-0. И это мяч Алины Хорощак. Ну вот она открыла цифры на табло в сегодняшнем матче. Есть вероятность, что она забила и последний мяч. 10-0. Увереннейшая победа команды Александра Чайки. Были возможности у подопечных Сергея Чепкова, но девушки в бирюзово-черной форме не смогли свои моменты реализовать. Ну, этих моментов буквально там 2 было, по одному на тайм. А вот команда АБФФ все свои возможности пытается довести до удара. Ну, если бы чуть больше везения было бы у столичного коллектива, то цифры были куда крупнее, нежели 10-0. Аня Синявская ищет партнерш. Хорошая подача. И снова мяч угодил в перекладину. И последовал свисток Кирилла Апановича. У нас очередная остановка. Что, друзья, совсем мало времени остается до завершения этого поединка. 10-0. По ЛСГУ вот с таким вот крупным счетом в очередной раз проигрывает. Ну и 11-й влетает. Получите, распишитесь. Алина Хорощак. 88-я минута. 11-0. Ну, давненько, я думаю, девушки с команды АБФФ вот столько не забивали своим соперницам. Но сегодня все получается. Очень легко удаются и вот эти комбинации. Очень много провалов в обороне у подопечных Сергея Чепкова. Ну и, конечно, когда вот такие свободные зоны появляются в оборонительных порядках, сопернику просто грешно ими не пользоваться. 7 мячей в первом тайме, 4 мяча пока в тайме номер 2. Мы с вами увидели. Но все по делу. Я думаю, здесь каких-то других вопросов и в целом оправданий быть не может. Команде, конечно, из Пинского района нужно как-то более тщательно пока разбирать свою игру, подходить серьезнее к своим соперникам, ну и показывать какой-то результат. По крайней мере, в обороне точно нужно отрабатывать куда лучше. Конечно, многое не получается, и видим, что только ценой вот таких вот нарушений правил удается мяч отобрать. Елизавета Хандога, если я не ошибаюсь, получила желтую карточку. Удар же прямой, за пределом штрафной площади, значительно выше верхней стойки летит мяч, и уже от ворот футбольный снаряд будет в игру вводить Екатерина Ярошевич.
А вот у команды АБФФ дуэт вот этих нападающих выглядит инертно, так вот активно. Девушки разыгрывают свои возможности, свои моменты с выводом партнерш на ударные позиции. Ну, а то и бывает в некоторых эпизодах практически там уже с мячом они просто вбегают в ворота и расстреливают владения Екатерины Ярошевич. Ну, что-то подобное было и возле владения Екатерины Молитвик, которая, я напомню, получила травму, ну и в итоге покинула поле. Ну что, друзья, ничего там Кирилл Апанович не добавляет. Ну, действительно, наверное, смысла в этом особого и нету. Ну что, итак, фиксируем крупную победу команды Александра Чайки. 11-0. Команда АБФФ уверенно обыгрывает своего соперника ДЮСШ ПолесГУ. Ну что, девушкам из Пинского района не унывать, но, конечно, работу над ошибками нужно обязательно провести. Я с вами прощаюсь. Вслед за нашей встречей у нас начнется игра между Брестским Динамо и командой Бобручанка. Игру для вас комментировал Сергей Фоминский. Всем хороших выходных. Еще услышимся на белорусском футболе. Пока!